Однажды мой пес начал так давиться и кашлять, что я подумала, что у него что-то застряло в горле. Парень так сильно мучился и никак не мог от этого избавиться. А оказалось, что это был питомниковый кашель. Что это за зараза, как она выглядит и передается, а также как от нее избавиться, сейчас мы подробно расскажем. Итак, что такое питомниковый кашель? Это инфекционное заболевание, поражающее прежде всего верхние дыхательные пути животного. Ближе всего его можно сравнить с человеческим гриппом. Давай. Кашель легко может передаваться воздушно-капельным путем. Собственно, его потому и называют питомниковым или вольерным, потому что он моментально распространяется среди близко контактирующих животных. Он встречается круглый год, но в межсезонье ощутимо чаще. Если вы не сидите со своей собакой в квартире круглосуточно, ходите на тренировки, выставки, собачьи площадки, да и просто даете любимцу знакомиться с другими хвостиками, то вы уже в зоне риска. По данным ветеринаров, первые симптомы кашля у собак появляются через 4-7 дней после заражения и продолжаются в среднем неделю-полторы. Главным признаком заболевания является сам кашель. Он может усиливаться после или во время питья, во время активной деятельности или периодов возбуждения. Большинство собак с питомниковым кашлем ведут себя как обычно и имеют нормальный аппетит. Давай. Кашляет собака так, будто чем-то подавилась и пытается избавиться от инородного предмета в горле. Иногда она может отхаркивать водянистую жидкость. У нас один раз такое бывало. Так совпало, что мы купили Теодору новую сухую вкусняшку, и в этот же вечер он начал кашлять. В голове сразу паника, может, не досмотрели, может, подавился. Вдруг на улице еще что-нибудь спылесосил. Однако осмотр горла показал, что там ничего не было. При этом он с удовольствием хомячил все, что мы ему предлагали, а это уже отвергает теорию о том, что у него что-то застряло, иначе он бы не смог проглотить новую пищу. Тогда мы, естественно, поехали к ветеринару. Собственно, это главное, что вы должны сделать. Все подобные видео, включая мое, носят ознакомительный характер, чтобы вы имели представление о том, с чем сталкиваетесь. Поставить точный диагноз и назначить адекватное лечение может лишь врач. После визуального осмотра собаки ветеринар может провести дополнительные исследования, например, взятие мазка и клинический анализ крови. Лучше никогда не экономить и не отказываться от них. Так, анализ крови, как в нашем случае, может показать бактериальную инфекцию. Тогда понадобятся антибиотики. И тут на арену вступает особенность Шелти. Напоминаю, что эта порода чувствительна к определенным лекарственным препаратам. Соответственно, ветеринар не стал выписывать таблетки, которые в большей степени влияют на аденовирус. Их Шелти нельзя, а стандартный синулокс. В дополнение пошел отхаркивающий сироп амбробена. Он есть двух видов – сладкий с ароматизатором и горький, как сердце догхантеров. Последний, конечно, Тед пить не стал. Если ваш пес не принимает таблетки самостоятельно, то есть не ест их как лакомство, то придется запихивать их ему самим. Чтобы снизить и ваш стресс, и стресс собаки, мы разработали свой способ, который, возможно, вам поможет. Таблеточку. Да. Таблеточку. И оп. Да, умница, да, молодец. Давай еще. Таблеточку. И оп. Тять. Нет. Давай таблеточку. И оп. Да, молодец. Да, хороший мальчик. Давай последнюю. Таблеточку. Оп. Да, сладость. Умница. Вот и все. Все. Молодец.
На время лечения необходимо ограничить общение с другими собаками. Чуть скорректируйте время выгула, чтобы меньше встречаться с другими хвостиками. Если же у вас в районе, как у нас, очень много собак, то просто привяжите желтую ленту к ошейнику либо поводку собаки. Опытные собаководы знают, что этот знак просит не подходить знакомиться, не давать играть и вообще не приближаться к вашей собаке. Если же кто-то не знает, то просто озвучьте им этот знак. Обычно активность питомца во время болезни не снижается, однако не стоит перегружать его тренировками и длительными прогулками, особенно в прохладную погоду. Желательно давать хвостику больше воды и увлажнить воздух в помещении. Как вы поняли, от питомникового кашля не застрахован никто. Существует интраназальная вакцина на бивак КС, которая защищает от бордотеллеза и парагриппа собак, но ее практически нереально уже достать в России. Но если вам вдруг удастся, обязательно ее используйте. А чтобы ваши хвостики не болели, мы с Теодором решили подарить нашим подписчикам вот такую вот заряженную на здоровье белку. Конечно, не прямо эту вот с подранным ухом, а ее сестру-близнеца. Поэтому в комментариях пишите, как вы заботитесь о здоровье своих питомцев, встречались ли вы с питомниковым кашлем, как с ними боролись. За самый интересный полный рассказ мы подарим вот такую вот любимую игрушку нашего агента Теодора. Берегите себя и своих близких хвостиков. До новых встреч! Пока!